У 2013 годзе ў Брэце зарэгістравана рэкордная колькасць нованароджаных 515. Хто лідзіруе хлопчыкі або дзяўчынкі і якія імёны выбіраюць сваім немаўлятам прастаўчання, высвятляла Людміла Салдзіна. Не першы год Брэест утрымлівае высокія пазіцыі по нараджальнасці і адпаведна па рэгістрацыі нованароджаных. Мінулы 2013 стаў рэкордным, зарэгістравана 5 тысяч15 дзяцей. Дом грамадзянскіх абрадаў Брэста у гэтай справе лідар уРэспубліцы. У нас в доме обрядов было зарегистрировано 3668 детей. Практически каждый год больше рождается мальчиков, нежели девочек. И 2013 год не стал годом исключения. В Бресте зарегистрировано хлопчиков 2569, девочинок на 123 меньше. Лидером рейтингу сяроджанодших имен стала Дарья, потяснившая Анастасию, якая не один год займала первое место. Сярод популярных именов так само София, Ганна, Мария. У хлопчиков лидирует Максим Артем всем Микита, Даниил. Назвали Максим, были разные варианты, какое-нибудь более редкое имя. Ну, Максим как-то так просто понравилось и все. Выбираючи имя дитяти, батьки все частей стали заглядывать у церковный календарь, Дякуючи чему, почали отражаться такие имена, как Платон, Мефодий, Серафима. Хотя переважаю все же позиция, когда то и тиньше имя просто подобается. Изначально мы как бы, с женой обсудили это и пришли к единому мнению Даниил. Вот. И еще совпало так с по силиконному получается тоже совпадает Даниил. Сирот зарегистрованных у минулом году, юсти такие редкие для нашей краины имены, как Ислам, Марсель, Сайдары уж у хлопчиков, Эльза, Тавифа, Арбияхон у девчонок. А вот с дивными именами, как, например, король Лексус Виагра, у Брести не названо неводное дитя. Ростовчане подобное не принимают. Конечно, хотелось бы, чтобы детей называли человеческими именами, нормальными. Потому что, когда они приходят в школу, в социальную среду входят, то им, конечно, тяжело общаться будет с детьми. Бывают такие имена, вот я слышала имя Акаки, к примеру. Ну, какие-то ассоциации неправильные возникают, поэтому вот такие имена надо сранти, вот тоже такое имя слышала, надо им исключать. Дети, ставшие дорослыми, мают право изменить имя. Так, у минулом году у Брестя и Шан свое имя на Ганну, а Джонатан додал имя Александр и отрымал подвоенное Александр Джонатан. У ЗАГСе означают значное повеличение выпадка у имен. У 2012-м их было три, у минулым уже 13. Это в основном были э, две причины. То есть имя присваивалось э, не то, которое дано было при рождении, а желали носить имя данное при крещении, либо вторая причина э, менялось имя в связи с тем, что по жизни называют собственно, другим именем. Имя знак лесу и не сдарма кажут, я корабель назовешь, так и поплыве. Продбачливые батьки детям ожидают столько счастливого лесу. Тому и до выбора имя дитяти подыходит серьезно. У Бресте таких большесть. Людмила Салдзна, Александр Кривецкий, областные новины, Брест.